вообще хватит. Вот теперь хватит. Сейчас разожгем. Потом у нас там хули, блядь. Зараз не пойми, что было. Останется, останется. Ну понятно. Хорош. Сань, не надо так, слишком много там сейчас перекочегаришь. На самом деле, Ну вот, теперь можно. Ну, сейчас тут целый это будет Паня. А дрова-то какие? Береза? Да, к сожалению. Осторожно. конечно. Да мне сегодня жми. Ты типа мереживаешь, что ли? Я как зверь животных. Заведи, трактор прогрей. Нет, не хочет. Хозяин пришел. Андрюх, огнетушитель есть? Беги. Нету. Я горят шашлыки. А? Хочу у тебя пишу, положу. Андрюш, Нормально. картошка есть? А у меня есть, знаешь, какая инициатива? Вот сюда кого-нибудь положить. И лапчик хотел погреться. Санек, вот. Давай кого-нибудь с тобой. Лапчик погреться хотел, кстати. Кто хочет полежать на диванчике, ну-ка. Бани нет, так здесь напарим. На сухую. Дрова-то убери, что ты? Они ничего не будет. Под них. Ну ничем не будет, пускай лежат, Андрюх. Потом берем. Ты чё? И шашлык-башлык. И тело наверху будет, да, Санек? Мясо съедим, второе мясо будем жрать. Ложись, Шурик. Ложись сюда. Папа, его наливали. Будем это сейчас кашеварить. У нас там и Саш, шашлык-башлык, и Тебе мясо. что, потолкнуть, что ли? Никак не залезешь? Да. Толкните его, иди.